Начинаем урочистый заход с нагоды вручения службового автотранспорту для эффективного обеспечения оперативно-службовой деятельности полиции Луганщини. Пане министр, особовый склад Головного управления национальной полиции в Луганській области с нагоди урочистых заходов высчитаны. Решением правительства несколько месяцев назад из специального фонда государственного бюджета выделены средства для Луганской и Донецкой области для укрепления правопорядка, для приобретения транспорта. Все хорошо знают, в каком состоянии находится материальное обеспечение после военных действий и всех этих непростых двух лет. Поэтому было специальное решение правительства. И сегодня по итогам проведения тендеров и оптимизированных процедур мы передаем для рядовых подразделений. Национальной полиции 34 автомобиля Ренодаста. Надеюсь, что это добавит мобильности и эффективности действий полицейских. Премьер-министр Украины вчера публично в парламенте объявил о необходимости утверждения специальной программы по борьбе с преступностью, по борьбе с бандитизмом. Важнейшую роль в этой ситуации играют Луганская и Донецкая области. Именно здесь... Мы имеем наиболее сложные ситуации, связанные с серьезными миграционными процессами, связанные с беженцами, связанные с линией фронта, которая постоянно создает нам трудности. Именно здесь важно иметь твердый и ясный порядок, основанный на правильных, хорошо оснащенных полицейских силах. Мы это очень хорошо понимаем, именно поэтому мы... Будем уделять внимание еще больше этому процессу. Именно поэтому мы специально начинаем этот процесс здесь, в Луганской области и чуть позже в Донецкой области. А для нас это важно. Мы очень хотим, чтобы полицейская реформа, которая стартовала с открытия здесь патрульной полиции, продолжалась дальше. И чтобы каждый офицер, каждый полицейский ясно понимали свою роль ясно понимали уважение со стороны народа к себе и понимали свою ответственность. Всех поздравляю! Слава Украине! 20 автомобилей Renault Duster с полной комплектацией вручается для службового использования в оперативной деятельности для территориальных отделов полиции. Служу народу! 7 автомобилей Renault Duster с полной комплектацией Вручається для службового використання в оперативній діяльності управлінню превентивної діяльності. Сертифікат отримує заступник начальника головного управління полковник поліції Юрій Слухаєнко. П'ять автомобілів Renault Duster з повною комплектацією. Вручається для службового використання в оперативній діяльності блоку кримінальної поліції. Очень просто. нести службу сотрудникам Луганской полиции в условиях антитеррористической операции. Однако с честью и достоинством сотрудники несут службу по сегодняшний день. Я думаю, с учетом получения 32 новых оснащенных автомобилей, безопасность и общественный порядок на Луганщине будет обеспечиваться еще лучше, качественнее.